Следующим комплектом работаю за 16 диски. Диски полностью отпесочены, подготовлены по краске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, основной цвет будем красить черный европейский графит. Финальным этапом диски покроем порошковым лаком, все процессы буду показывать. Так, ребят, прошел цикл печи, 16 диски. Выехали у нас по черной грунтовой подложке, сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Темного европейского графита. Следующим этапом диски покроем порошковым лаком. Прошел цикл печи, 16 диски выехали у нас под основным цветом. Темным европейским графитом. Сейчас диски покрываем порошковым лаком. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл в печи, показываю готовый результат 16 дисков в основном цвете. Темный европейский графит. Так, диски получились, такой результат. Все хорошо, красиво, подписываемся на наш канал.